сигаретка, да? No. Ладно, да. А, даже так. А давай. Нормальный. Один раз. Не-не-не. Один нормальный. Нет. Серьезно. Либо я сейчас Можно? уйду. Можно я не Либо я буду? сейчас уйду. Либо я сейчас уйду. Все? Все, молодой Ты человек? подсматривала. Когда увидимся? Я не знаю. Она меня снимает? Хотя ладно, пусть снимает. В среду я после пар свободна. Окей. Скинь дозвон. Может, ты скажешь, как тебя зовут? Блин, давай останемся загадкой. Ладно, хорошо. Вот Друг для просто, друга.